Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я хочу поделиться с вами очень хорошим проверенным средством от кашля. Хорошо этот метод зарекомендовал себя еще в советские годы. Так как наступает период простуд, гриппа, насморка, кашля, и я думаю, что мои советы будут для вас бесценны. Конечно же, они не отменяют поход к врачу, но тем не менее вытащить вас из больничной койки они обязательно помогут. Итак, это средство очень простое. Нам понадобится натуральный, настоящий мед, 1 лимон и водка. Любая, какая у вас есть. Все, больше ничего не нужно. Что же мы с вами будем делать? Сейчас мы отожмем сок 1 лимона на любой выжималке, которая у вас есть. Разрезаем лимон пополам и отжимаем сок. Кроме того, чтобы сливать этот сок, нам понадобится тара. Можно бутылочку, но в бутылочку будет очень неудобно класть мед. У нас с вами получилось вот такое количество сока. Теперь берем стакан. Зачем нужен стакан? Чтобы отмерить количество сока и водки абсолютно в равных количествах. Желательно профильтровать этот сок через ситечко. Итак, смотрим. Вот столько лимонного сока. Зажимаем пальчиком и выливаем в баночку. Теперь сюда же наливаем водки ровно столько же, сколько было лимонного сока. Вот так. Но водку пока не выливаем, оставляем ее в сторону. Добавляем в лимон мед. Меда нужно добавить 2 десертные ложки без верха. Можно это делать чайной ложкой, тогда 2 ложечки с верхом. Больше меда не нужно. Если мед сразу положить в банку, то будет очень трудно взбивать, он прилипает ко дну. А вот так в жидкость намного легче. Вот так. Все. Закрываем крышкой и взбиваем. Если у вас в банке, как у меня, можно предварительно немного вот так размешать, чтобы она разошлась, не прилипла никуда. Взбить нужно до однородного состояния. Посмотрите, что у нас получилось. Это средство необходимо хранить в холодильнике. Если у вас баночка, не забудьте предварительно накрыть полиэтиленом и затем уже завернуть крышкой, чтобы водка не выдыхалась. Принимать такое средство нужно 4-5 раз в день по столовой ложке перед едой, конечно же утром натощак и перед сном обязательно, ну также перед обедом и перед ужином. Хорошо помогает от кашля. Давайте я сейчас его попробую. Ух, получилось ядреное. Но этого мы и добивались. Если можете, предварительно рассасывайте его во рту. Ну что же, всего вам хорошего, выздоравливайте. До новых встреч и до новых хороших рецептов.